Очень важно, чтобы в эту историю вы не просто поверили, важно, чтобы вы ее прочувствовали. Потому что дело не в том, чтобы что-то понять умом. В этой методике понимать и контролировать не обязательно. Почти всегда это противопоказано. Нужно другое – быть, слушать, разрешать и позволять себе. Сегодня я расскажу вам о Екатерине, 35 лет, Москва. Начальница отдела в крупной финансовой компании, достойная зарплата, график плотный, как январский лед, и успехи, которыми удобно прикрываться, когда страшно посмотреть внутрь. Снаружи все замечательно, а внутри бессонница, головные боли, сбитый цикл, скачущая тревога галопом, ощущение, что нервная система как провод, изоляция которого расплавилась. Как научиться отдыхать без чувства вины? С этим запросом она пришла ко мне. Если честно, в этой мольбе я услышал не просто усталость. Я услышал напряжение жизни, свернувшейся в ожидании. Ей все время кажется, что если она сейчас остановится, из рук у нее ускользнет что-то важное, как вода сквозь пальцы. На первой сессии Катя держалась идеально. Села прямо, спина линейка, плечи слегка приподняты, словно на них невидимые погоны. «Мне нужна работающая система», – сказала она. «Какие упражнения и по сколько минут? Какой протокол? Вот у меня есть трекер сна, пульс, цикл. Я все фиксирую. Скажите, что мне делать, и я все сделаю. У меня с дисциплиной все прекрасно». Она улыбнулась не глазами, а только губами. И тут же, даже в улыбке, мелькнуло предупреждение. «Не тратьте мое время, у меня всего 1 час. Потом у меня встреча». Внутренний диалог Екатерины нащупывался буквально в первых минутах. Я слышал его за ее словами, как слышат биение сердца за шумом крови. Если я ничего не делаю, я что-то упускаю. Если я не доказываю, меня перестанут любить, я это знаю. Если я расслаблюсь, все решат, что я ленюсь. Ее доказательная жизнь была выстроена как мост. Каждая балка – показатель, каждая заклепка – отчет, каждая опора – это галочка в списке. Но прежде чем дойти до терапии, я расскажу, откуда у нее в теле выросли все эти балки, заклепки. Екатерина вспоминала детство неохотно. Но точно. Отец строгий, сухой, не жестокий, это важно различать, а именно строгий. Обиду не поднимал, но требовал. В ее памяти живет один эпизод, который потом мы много раз бережно пересматривали. Катя, девчонка лет 10, возвращается из школы, устала, тянет, ранец тянет, хочется лечь на диван и на 5 минут закрыть глаза. Она ложится только по-детски, наискосочек, чтобы почувствовать ткань дивана рукой. И тут же дверь, ключ в замке, отец. Заходит, видит дочь на диване. «Почему не за уроками?» Голос, как щелчок выключателя. «Папа, я 5 минут». 5 минут – это когда все сделано. Ложиться будем после работы. Вставай за стол. Он не кричит. И от этого еще жестче. Девочка встает, будто в ней затянули пружину. «Лень – это болезнь характера», – произносит он, будто диктует формулу. «Сначала работа, потом отдых. Ты что, не понимаешь?» И эта фраза становится ее внутренним уставом, который она будет выполнять десятилетиями, до изнурения, до сбоя цикла, до головных болей. В школе она отличница не потому, что любит математику, литературу или языки. Нет. Потому что боится ошибиться. Каждый
красный, исправленный учителем штрих, как нож по стеклу. Ты недостаточно. Дневники, как отчетные колонки, ее пульс в них, ее оценки, а ее дыхание – похвала. В один из дней в 6 классе, она вспоминает, поднимает руку и отвечает не идеально. Учительница смотрит поверх очков. «Екатерина, я ожидала от вас большего». И это большего прилипает к ней как липучка, как память тела. Любовь, если заслушаешься собой, превращается в тяжелую монету, которую нужно отрабатывать для нее. Она говорит: любить меня можно только за достижения. Но я не понимаю, так рождается не любовь, а контракт. И с годами этот контракт становится ее языком в отношениях с мужчинами. Один из самых ярких эпизодов – это ее отношения с Ильей. Илья хотел легкости, женственности, простоты и мягкости. Он мог сказать вечером: давай просто полежим, никуда не будем торопиться, никуда не будем бежать, просто полежим. Но для Кати просто было непросто. Она приносила в постель чек-листы, книги, как быть лучше, как понравиться, как показать, проявить инициативу. Даже прикосновение она воспринимала как зону KPI. Понравилось ли ему, достаточно ли хорошо, что еще улучшить, было ли там у меня все узко. Сексуальность, которая по природе про быть, про доверие, про отпускание контроля, для нее всегда была угрозой. Там, где не надо делать, ее нервная система делала еще больше. Я слышал, как она воспроизводит это. Лежать и ничего не делать? Так и что это даст? Это пустая трата времени. Время – деньги. Илья хотел, чтобы я улыбалась просто так. Так а я не понимаю, что значит просто так. В итоге отношения распались. Он говорил: ты не со мной, ты со своими задачами, вспоминала она. А я думала, если я перестану стараться, то он уйдет. Когда Катя пришла ко мне, тело уже говорило, кричало, громче любых слов. Бессонница. Ночи, похожие на длинный коридор с выключенным светом. Ложится, и вместо сна запускается ее внутренний проект. Вспомнить все, рассчитать риски, продумать, придумать, как сделать, как улучшить себя завтра. Голова стянута обручем. Менструальный цикл дал сбой. Иногда задержки по 2 недели, иногда болезненность, которая вошла в привычку, иногда льет, как из ведра. Гинеколог сказал ей про стресс. Катя покивала и добавила еще один график в свое приложение. «Я все веду», – сказала она мне, – «и все равно тело мое как будто выключается. Что-то во мне сгорает, и я чувствую, что это не просто усталость. Мне кажется, это истощение». «Доктор, как научиться отдыхать без чувства вины?» – повторю ее запрос. Потому что это ключ. И здесь начинается сопротивление. А в S-Relief терапии нам нужно не контролировать, не понимать, не доказывать. Наша задача – разрешить себе быть, слушать тело, переживать то, что есть, не пытаясь что-то исправить. А это противоречит ее внутреннему уставу. Когда я впервые предложил ей практику, просто слушать 3 минуты, без цели, без оценки, она раздраженно засмеялась. Ха-ха-ха! Просто слушать что? Тишину? Это же неэффективно. Я сказал: да, это неэффективно. Впервые за долгое время. Она сжала губы. Я привыкла к конкретике, сказала она. Дайте мне технику. Техника – это костыль для контроля, ответил я ей. А вы пришли как раз потому, что контроль вас выматывает, уничтожает. Давайте все-таки попробуем без костылей. Если станет невыносимо, мы, конечно, остановимся. Ее глаза сузились.
Если я не буду ничего делать, я потеряю себя, произнесла она, и это был честный страх ее. Я не спешил его переубеждать. Я попросил ее заметить, как в теле и где звучит эта фраза, где она живет. В груди, сказала она, как будто панцирь. А если не бороться с панцирем, а просто посидеть с ним рядом? Катя смотрела на меня, как будто я предложил ей оставить ноутбук на скамейке в парке. Вдруг кто-то украдет, вдруг дождь пойдет, сломается все. Внутри нее голос отца уже поднялся. Лень – это болезнь характера. Сначала работа, потом отдых. А рядом голос учительницы. От вас я ожидала большего. И где-то еще голос Ильи, там, вдалеке. Давай просто полежим. И эти голоса не враги. Это ее внутренняя карта. Но по этой карте она ходит кругами, как будто заблудилась. Выстрели в терапии – это путь не через понимание, а через проживание. Поймите, проживание. Там, где ум стремится поставить галочку «готово», мы говорим «останься». Позвольте, сейчас я коротко обозначу, как мы работали. Не как план, а как ткань процесса. S – stillness, стоп. Позволить себе на минуту остановиться телом, взглядом, дыханием. А – релиз, разрешить. Дать внутренним волнам подниматься без попытки их обуздать. И – experience, прожить, не анализировать это чувство, а выдержать его телесно, отметив его структуру. L – listen, слушать, услышать. Услышать, как это отражается в мышцах, в ритме сердца. И или I – integrate, интегрировать. Заметить, как новое чуть-чуть встраивается в повседневность. V – value, ценить. Признать ценность неэффективности минуты, как признается ценность вдоха или воды. И exhale, выдох. Буквально выдохнуть, позволить себе быть без продуктивности, без понимания. Я сейчас проговорил вам это не для того, чтобы дать методику, а чтобы снять острое напряжение неизвестности у вас в уме. Потому что ее, Катина, нервная система страшится пустоты, как человек, привыкший жить в шуме. Он пугается тишины. Первое просто слушать мы сделали прямо на сессии. Я посмотрел на часы и сказал: 3 минуты. Никакой инструкции. Если внутри появится голос, который хочет что-то объяснить или ускорить, просто скажите ему «да, спасибо». И снова слушайте. Она раздраженно фыркнула, но согласилась. Минуты тянулись долго. Я видел, как у нее на щеке дрожит мышца, как пальцы делают невидимый тик. На 40-й секунде она открыла глаза. «Это невозможно! Мой мозг начинает писать списки!» Я кивнул. «Да, привет спискам, пусть пишут. А мы слушаем». Она снова закрыла глаза, через минуту их снова распахнула. Меня буквально тянет в телефон, как будто без него я исчезну. Привет телефону. Мы не спорили. Мы просто оставались. За 2 минуты с ее лица ушла вся воинственность. Опа. На последней минуте она едва заметно вздохнула. Первый мягкий выдох. После практики Катя сказала: странно. Внутри как будто стало больше места. Но я вообще не понимаю, для чего это мне место. «Это нормально», – ответил я. В терапии возрождения и в терапии бессмысленность – это первая дверь, за которой появляется смысл. Но он не когнитивный, он телесный. Мы не делаем, мы становимся. Сопротивление, конечно, никуда не делось. На следующей неделе она пришла с заметками, говорит: я делала вашу практику. 3 минуты утром, 3 минуты вечером.
Сначала раздражение, потом немножко легче. Но все время чувство, что я зря трачу время. И вот еще, скажите, доктор, цикл опять задержка. Кажется, я делаю все не так. Это кажется, я делаю все не так, и был ее вечный приговор самой себе. Я предложил ей идти не к правильно, а к достаточно. Это болезненно, потому что у достаточно нет медали, нет приза. Мы вернулись к эпизоду с отцом. Я предложил ей пересмотреть его из позиции взрослой женщины, но не для того, чтобы спорить, а чтобы дослушать ту 10-летнюю девочку. Я попросил ее представить диван, свою щечку, ключи в замке. Что чувствует девочка, когда слышит «встань»? Где это в теле? Катя тихо сказала: в животе холод, как будто обидели. И тут же она себе говорит: не ной. Я спросил: а если в этот момент рядом окажется взрослый, который не запрещает ей лежать, что он скажет? Она молчала. Я увидел, как внутри нее приоткрывается дверца. И она вдруг шепотом произнесла: полежи. Я рядом. Ты не исчезнешь, если отдохнешь. В этот момент ее пальцы перестали дрожать. На очередной сессии случился небольшой срыв. Он естественный, так и должно быть. Она пришла злой. Я пыталась ничего не делать 10 минут. У меня не вышло. В итоге я разозлилась, пропылесосила квартиру, и в 2 часа ночи я переставляла все книги в моем шкафу книжном. Это отдых? Нет. Я все делаю неправильно. Я улыбнулся и сказал: Катя, срывы – это не враги. Они как дети, которые громко кричат, потому что хотят, чтобы их услышали. Мы исследовали этот ее внутренний крик. Оказалось, что ближе к вечеру ее тело настроено не на замирание и засыпание. Голос дедлайна в голове кричит: спринт, гонка. Этот внутренний конфликт «замри против беги» для нервной системы очень истощающий. Тело выворачивает все пробки, цикл начинает плавать. Тело как будто уходит в авиарежим, чтобы не перегореть. Я предложил ей микропрактику, маленькую практику теплой ладони. 2 минуты. Просто положить ладони на живот, закрыть глаза и слушать. И слышать. Не оценивать. Если придет вина, не оценивать. Наблюдать ее вес, температуру. Вина у Кати чаще всего приходила как холодный шар в груди. Тяжелый. Мы знакомились с ним. И еще я попросил ее заметить, в какой момент вина атакует сильнее всего. Выяснилось, когда она смеется, когда ест что-то вкусное медленно, когда задерживает взгляд на окне дольше 5 секунд. То есть всякий раз, когда она просто есть, у нее шок. Где-то на очередной сессии случилось то, что я называю в своей практике тихий перелом. Не громкий инсайт, не катарсис, это не слезы в голос, это мягкий перелом. А мягкий – это мягкий, едва слышный щелчок, как будто дверь запертая была не на амбарный замок, а на защелочку. Катя пришла и сказала: я впервые в воскресенье позволила себе ничего не делать. Проснулась, заварила чай, села у окна, не брала телефон. Сначала было больно, внутри все зудело. Потом я заметила, что свет ползет по стене. Прямо физически ощутила, как у меня на плечах что-то сдвинулось. И пришла фраза: я не только функции. Я женщина, я жизнь, я мать. Во мне есть энергия материнства. И стало тихо, не эйфорично, просто тихо.
Я сидела почти 30 минут и не умерла. Она впервые улыбнулась глазами. Эта фраза «я не только функции», это ключ к ее сексуальности. Потому что сексуальность – это быть, а не делать. Когда она рассказывает об интимной близости после этого воскресенья, голос у нее становится теплее. Я не пыталась понравиться. Я просто дышала. И было ощущение, что тело стало мягче, как будто до этого я все время держала спину, а тут прогнулась. Ильи уже нет, но у меня было свидание. Мы сидели на кухне, он говорил ерунду, а я поймала себя на том, что мне хорошо. Не от того, что я правильно веду себя, а потому что я есть. И вот это вот мягче, это не про манеры, а про нервный тонус. Когда парасимпатическая ветви нервной системы получают доступ, тело перестает жить только на газе. Там, где цикл плавал, в кавычках, он постепенно начинает вспоминать свой ритм. Это не магия, это не обещание, это процесс. Сопротивление полностью не исчезло у нее. И это нормально. Иногда она возвращалась к заметкам. 3 минуты, 5, 10, сколько оптимально. А я возвращал всегда ее к простоте. Оптимально – это то, что есть сейчас. Иногда внутри у нее поднимается голос отца. Лень – это болезнь характера. И тогда мы снова накладывали ладони на живот и дышали. Иногда она откатывалась к бессоннице, она приходила и говорила: я почти не спала эти 2 суток, меня качает. Мы делали стоп, слушали тело, молчали, замечали, где делает напряжение. Иногда она плакала и говорила: это же ничего не делать, плакать. А я ей отвечал: да, плакать – это быть. Плакать для нее было неэффективно. В один из дней ее тело сказало очень важную вещь. Мы работали с виной, и я попросил ей дать ей голос. «За что ты винишь меня?» – спросила Катя у своей вины. И фраза вины оказалась проста: «За то, что ты живая». И тогда Катя тихо ответила: «Спасибо, что ты защищала меня все эти годы, но я больше не хочу жить только работой. Я хочу просто жить». Это было взросление. Не из контракта, а из сердца. Постепенно маленькие маркеры стали дрейфовать. Головные боли стали реже, короче. Бессонница, конечно, не уходила сразу, но у нее появились ночи, в которые сон приходил как птица на подоконник. Не потому, что сон заслужили его, а потому, что для него освободили место внутри себя. Цикл стал более предсказуемым, задержки уменьшились, лить вообще перестала заливать. Гинеколог ее улыбнулся. Когда учится отпускать стресс, он перестает выключать тело. И это правда. Когда мы разрешаем себе ничего не делать, на самом деле мы перестаем делать то, что нас разрушает. Однажды Катя пришла с усталой радостью. Я поймала себя на том, что гуляю без наушников. Я слушаю город. И это было замечательно, мне было тепло. Это простота, это путь к росту. Это высший пилотаж для тех, кто всю жизнь летал по приборам. Что дала ей моя терапия возрождения? Не набор инструментов, не инструкции к счастью, а силу присутствия. Умение останавливаться там, где раньше она бежала до изнеможения. Умение слушать вместо того, чтобы доказывать. Умение жить, а не только справляться и достигать. И да, внутри нее все еще есть голос отца, учительницы, KPI, но к ним добавился ее собственный голос. Он звучит не приказом, а дуновением. Полежи, дыши,
ты не исчезнешь, если будешь. Я рассказываю вам эту историю и обращаюсь к тем из вас, кто сейчас слушает, смотрит меня и узнает себя. Возможно, вы тоже Екатерина. Возможно, у вас тоже бессонные ночи, головные обручи, цикл, который то приходит слишком рано, то задерживается, как запоздавшая электричка, то заливает, как прорвавшая плотина. Возможно, вы тоже чувствуете, что если не держать все в железных руках, все рухнет. Я хочу сказать вам, не просто как терапевт, а как человек, который много раз видел это своими глазами. Путь к здоровью и молодости не в бесконечной гонке и делании. Тело не станок, тело сад. Его нельзя ускорить приказом. Ему нужны свет, вода, тишина, покой. А еще разрешение быть непродуктивной некоторое время. В этом нет лени, в этом возвращение жизни. Если вы сейчас думаете, да, все красиво говорите, но как? А я предложу вам не как, а где. Где вы прямо сегодня можете остановиться на 3 минуты? Не чтобы собраться с силами и мыслями, а чтобы не быть собранной вообще. Где в вашем теле живет чувство «я теряю себя, когда ничего не делаю»? Положите туда ладонь. Скажите «я рядом». И послушайте, не анализируйте, не измеряйте. Пусть будет пусто, просто и скучно. Скука – это тонкая тропа из контролируемого леса на открытую поляну. А Катина история – это зеркало. Она не про слабость, она не про победу и борьбу. Она про возвращение. Про то, что женщина – это не только работа, суммы, дедлайны, отчеты. Женщина – это дыхание, кожа, ритм, улыбка в окне, смех с подругой, теплый чай у подоконника или на подоконнике, жара, лето под платьем, медленное «да» своему телу. И когда это «да» произносится, нервная система как будто вспоминает свой язык. Редко бывает так, что все чудесно налаживается сразу, да. Но почти всегда происходит сдвиг. Мысли становятся менее шумными, тело более доверяющим, цикл более устойчивым, а близость более близкой и человечной. Если внутри у вас сейчас поднялось сопротивление, мне некогда, что он говорит, я не умею, все это для слабых, я предлагаю вам не спорить с ним. Просто скажите ему «да, спасибо» и посидите рядом. Это и есть начало терапии возрождения, эйс-релиф-терапия. Не понимать, не доказывать, не контролировать, не делать. Просто быть. Хоть 3 минуты. И, возможно, как и у Екатерины, вы услышите свой собственный тихий щелчок. Я не только функции, я не только обязанности. Я женщина, я жизнь, я мать. И это будет не лозунг. Это станет вашим вторым дыханием. А если однажды вечером кто-то рядом скажет: давай просто полежим, может, вы улыбнетесь уже не мыслями, а глазами и подумаете: я не что-то упускаю, когда я не делаю, я возвращаю себя. И тогда в вашем саду станет немножко светлее и спокойнее. А я вам говорю спасибо, что посмотрели это видео до конца. Напишите позитивный комментарий, мне будет очень приятно. Поставьте лайк. И, как всегда, я желаю вам счастья. Всегда ваш доктор Павел Сапего.